Приветствую вас на канале Автокейс. Значит, ролик свистит все сильнее. Вот если слышите, да? Свист идет явно от генератора. Получается. Хотя может быть вот здесь вот. Как бы посветите, а? Сейчас мы посветим. Ну, получается, вот этот натяжной ролик. Вот, да, вот сам ролик свистит, вот этот вот. Вот. Также еще одна прикольная фиговина хотел вам показать. Антифриз куда-то убегает. Осталось уже вот, ну, было на максимуме, на уровне, то есть на, ну, по риске. А сейчас уже где-то, ну, грамм 300, наверное, не хватает, да? Ну и вот этот свист. Свист проходит, когда, значит, проедешь где-то минут 10. Вот. Возможно, сейчас нагрузка на генератор повыше. Либо наоборот медленно крутится шкив, да? Вот. И получается, что вот я удивился, что аккумулятор такой маленький, да? Маленький аккумулятор. Мне сказали на автовазе: нет, вы что, наш аккумулятор хороший. Но выглядит он маленьким. За ним типа гоняются, но это вряд ли. Вот. Вот фонарик. Вот такой вот свист. Ну, в принципе, пока терпимо. А там будет видно. Вот, пока вырублю. Вот, пока терпимо. Я не еду в сервис, так как многие комментаторы пишут о том, что свист пропадет. Ну, такой свист прям сильный, конечно, идет. Не знаю. Получается, что либо притрется, либо надо что-то делать. Потому что, ну, неприятно, конечно, неприятно. Я, правда, с соседом поговорил. Он говорит, что у него тоже свистело. Он поехал, поменял, и свист просто чуть-чуть тише стал. Это на Гетсе, на Hyundai Getz. На Весте, вот видите, такая же фигня. Говорят, расклинивают этот ролик как-то. Ну, просто не хочется лезть в новую машину, либо там ехать в сервис надо, в официальный, да, и говорить об этом. Ну, на вождение, на езду никак не влияет, так что, в принципе, можно дальше ездить. Насчет антифриза, не знаю, куда он девается. Придется докупить, надо не забыть докупить антифриз. Вот. Ну, вот такие дела пока что. Ну, немножко неприятно, конечно, но посмотрим, все притрется, может. Может быть, придется ехать на сервис. Ну, я, в принципе, могу до первого ТО дотянуть где-то уже сентябрь. Ну, до марта. Тут недалеко. Год пройдет. Первое ТО. И можно будет уже все эти косяки устранять. Да, конечно, другие люди, наверное, побегут сразу это все делать. Ну, а вдруг действительно пропадет этот свист? И как бы в чем смысл бегать туда-сюда? На вождение никак не влияет. Я понимаю, сейчас комментаторы набегут, скажут: беги в сервис, докапывайся до них. Ну, мне жалко свое время. Посмотрим, что будет дальше. В общем, будем следить за этим роликом. Смотрите канал, подписывайтесь, ставьте лайки и обязательно там пишите комментарии. Может быть, продвинете мой канал. Вот. Мне до монетизации немножко дотянуть осталось. Значит, ну, в принципе, всем остальным я доволен пока. Никаких косяков не вылазит. Вот. Ну вот, спасибо за внимание. Вот такой вот свист у меня от генератора идет.